Хама-3. Это называется так автомобиль? Ебать! Стой, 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 стой. Пипери даже слушать ее не хотел. На самом деле... Ой, бля! Стой, прости. Эх, нихуя себе. Пока ты кому-то даешь, как в немецком фильме весной солнце освещает пыль. Это не кружит, так голову кружит, нервы как бруш. Дебил, блядь, тупоголовый. Тоже предлагаем работу. А мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Блядь! Выпал нахуй, вчера говори, что включай. Твою маму, блять. Твою маму, блять. Блять, урод ебаный, а! Про это Николай Первый, что сидел? Данил, все нормально? Пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ёбан, сука, ёпта. Заебись. Что, тоже зацепил? Я-то не... Урод! Сворачивай, полетом.
ты приходила в 9 часов вечера, а уходила в 8:30. Тихо. Быстро. Ебаные, блядь. Ага, поедет, наверное. Колесо шатануло. Бля! Что за хуй, блядь? На нахуй! Ебать! О, блядь! Пизда нахуй! Нахуй, блядь. Ох, блядь! Ох, блядь! Юра, тут пиздец весело! Тормози, блядь! Риану на показ мод, ну, Получается, вот памятники нашли мы, да. Бог, нихуя себе! Мы сейчас вам перезвоним. Держи. Нихуя нахуй. Он что, вырубился, что ли? Тетя Жень! Привет! Привет, дорогой! Вот путевка.
Летите на 2 недели. Куда ж ты, сука, А это вам летел-то, деньги для блядь? беззаботного отдыха. Там Чего так хоть много? трупаки, ебать, так Расскажи, что ударно. случилось-то? А то я прям Давай посмотрим, сразу в блядь. аэропорт.